Ребята, будете в Германии, ни за что в жизни не покупайте вот такой холодильник Comfy. Вот такой вот. Он идет вот с такой вот крышкой, продается. Вот, чтобы вы понимали. Ну, это крышка типа на морозильник. Вот так вот она идет. Но сейчас она не закрывается, потому что, смотрите, вот эта хрень появляется здесь через 2 недели после того, как я его разморозила. И потом будете вот так вот поставлять тазики всякие разные, будете его размораживать. Каждые 2 недели. Стоит вся эта история, 1,5 года назад стоила 119 евро. Да, он экономный по электричеству, но вот эта хрень будет появляться у вас каждые 2 недели. Как-то так.